Великая Отечественная война коснулась каждой семьи, и я знаю, что это не пустые слова. Я не застала своего деда, но воспоминания родных о нем позволяют представить мне, каким он был. Всегда веселый, жизнерадостный, постоянно шутивший. Он любил чай с яблоками, ценил порядок и чистоту, был хорошим плотником и сочинял стихи. Люблю с той первой нашей встречи. За что? Так сразу не отвечу. Как принято порою говорить пришлась я по душе, чего греха таить. Он прекрасно танцевал, учился на отлично и, родившись в деревне под Ивановым, смог с золотой медалью окончить военно-транспортную академию в Ленинграде. Дедушка обладал хорошим чувством юмора, и когда родилась моя мама, он, мечтавший о мальчике, сказал, «Ну, раз все надежды кончились, назовем надеждой». В нашей семье хранится его автобиография, написанная сухим официальным языком. Наверное, она была нужна для службы, но эти краткие факты дали мне взглянуть на деда по-новому, по-другому оценить знакомые истории. Вся его с первого взгляда легкая жизнь была неразрывно связана с войной. Сразу после школы его призвали в армию. Война прервала учебу, и лишь после службы танкистом, разведчиком, командиром учебного взвода он поступил в академию. А призы за мастерство в танцах он получал в Германии, где ненадолго остался после победы. Дед рассказывал о том, как встретил 9 мая. Тогда он освобождал Чехословакию и в один из дней услышал стрельбу, давно ставшую знакомой. Но, выбежав на улицу, он увидел ликующие толпы солдат, которые выносили столы, разливали вино и безумно радовались. Но воевать пришлось еще 60 дней. В своей автобиографии дедушка пишет, что был легко ранен. Но разве от легкого ранения лежат в госпитале 4 месяца? Эта скромность при уменьшении своих заслуг поражает больше всего. Мой дед не говорил о трудных боях, страшных сражениях, его война – обычное дело, не подвиг. Он уверен, что так думает каждый, и гордиться этим нет необходимости. Он просто служил, выполнял свой долг, и мы уже не узнаем, за что его наградили орденом славы, медалями за отвагу, за боевые заслуги. Я представляю деда героем, отважным бойцом, а он говорил о себе, как об обычном солдате. И теперь я понимаю, что по-другому просто не могло быть. Все, кто защищал Родину, сражались не за медали и ордена, а за жизни людей. И я точно знаю, что дедушка воевал за нас всех и за меня.